Хотите играть в Project Youth? Покупайте себе новый смартфон. Итак, чуваки, сегодня я вам расскажу, для каких именно целей разрабы выпустили Project в Steam, и как разраб и админы борются с правдой. Во-первых, платформа Notaki не такая популярная, по крайней мере, когда-то была. Но и сейчас о ней мало кто знает. Наш любимый Project жил там со времен 2018-го. Все шло хорошо. Project был один из первых игр, поэтому это самая популярная игра на платформе Notaki. Это несмотря на то, что за все это время в Notaki вышло много игр, которые намного лучше, качественнее и менее донатные, и без доната вполне легко, нежели в Project. Игра заманила всех своей начальной простотой. Вначале тебе дают немного интересных фоточек, красивые загрузочные экраны, комнаты с монстрами, много тяночек, интересные баннеры, ну и так далее. Поначалу игрок даже не задумывался над смыслом, а играет ради тяночек. Но, к сожалению, довольно мало людей реально играют из-за тяночек и не донатят. Историю Project я вам рассказывал, поэтому ближе к теме. Разрабу захотелось денег, и он начал пилить какую-то хуету. Раньше описание у персонажей было интересное и понятное, сейчас херня. Раньше персонажи были балансные, сейчас пиздец. И все больше и больше денег получал разраб. Если люди высказывали свое недовольство в Дискорде, их просто банили втихую, чтобы никто не наводил панику. Но в Стиме нельзя удалять отзывы, поэтому все уважающие себя люди поставили дизлайк и написали правду. Но не будем забегать вперед. Все больше и больше, год за годом, добавляли или бесполезных, или имбалансных персонажей. Перестали делать простые ивенты, которые можно было пройти бесплатно, и добавляли затрачиваемые ивенты. Зачем же нужны ивенты? Ивенты это не только пикантные сцены, но это еще и пачка розовых билетов, которые можно было купить на черном рынке за 2000 гемов. А при прохождении ивента полностью вы получаете эту пачку. Следовательно, ивент должен быть дешевле пачки билетов, так как сцены можно посмотреть в открытом доступе, а пачку розовых билетов просто так не достанешь. Очень важная штука для карнавала. Ивенты становились все более затрачиваемые, максимально приближенные к 2000, и с учетом того, что если вы проебете хоть 4 часа, то вам придется тратить больше, чтобы успеть. В ином случае вы не проходите, опять склонность к донату. Аудитории это не нравилось все больше и больше. Возникала масса недовольств, жалоб. Естественно, это никому не нравилось. И люди постепенно начали забрасывать игру, так как в игре реально начал решать донат, а не скилл. Да и разрабы из Дискорда только и делали, что банили недовольных. И вот, пришло время, когда разраб перестал грести кучу бабок, когда людей становилось все меньше и меньше, старики забрасывали, а новички долго не играли. Игра слишком тяжелая для понимания, так сказать, закон джунглей. Кто понял, тот играет. И разраб нашел выход. Он решил пойти на одну из самых популярных платформ, где сидят сотни раз больше людей, чем в Нутаки. А чтобы донат поплыл рекой, он не делает синхронизацию с Нутаки, чтобы надоедливые и вечно недовольные старики не сувались туда, так как это никому нахер не надо начинать все по новой. А молодое поколение вслепую донатили, думая, что «Вау! Какая охеренная игра!» Но старики также насрали на репутацию разраба в Стиме и просто удалили игру, поиграв немного ради отзыва. К сожалению, в Стиме уже в игру задонатило много людей. Это или наши любимые админы, которые будут держать в страхе весь сервер, или очередные китайцы набежали на Steam. Хотя не, судя по тому, каких персонажей они качают, это явно новички, которые нихера не шарят за игру, но имеют толстый кошелек. Кстати, в Steam-версии рефералки отсутствуют, так что бесплатного доната не ждите. Project Youth, к сожалению, будет жить дальше, но уже не так, как раньше. Пик этой игры уже прошел, название фирмы разраба, или, как правильно сказать, ХДНА, с заляпанной репутацией. А следовательно, даже создав новую игру, мало кого сможет наебать. Надеюсь, я рассказал вам все, что хотел, и все, что надо. Играйте только в хорошие игры. А на этом я с вами прощаюсь. Всем пока. Ты куда пошел? А, пидор, блядь!